счастью, природа позаботилась о хрупком человеке, уже давно создав природний домашний антибиотик, который прекрасно защищает нас от различных заболеваний, укрепляет иммунитет, избавляет вас от вирусов и бактерий, вызывающих кашель, ангину, насморк. Всего 1 столовая ложка этой исцеляющей смеси повысит ваш иммунитет на 100% и быстро поможет справиться с простудой. Итак, сначала мелко нарежьте красный лук. Он содержит кверцетин, соединение, которое естественным образом борется с гриппом, кашлем и аллергиями. Теперь нарежьте 4 зубчика чеснока. При нарезке чеснок выделяет аллицин, который обладает мощными антимикробными и противовирусными свойствами. Все ингредиенты положите в баночку с крышкой и добавьте около 10 столовых ложек меда. Мед эффективно снижает воспаление дыхательных путей и быстро облегчает кашель. Хорошо перемешайте, чтобы ингредиенты раскрыли свои свойства. Затем накройте и дайте настояться в течение ночи. Принимайте 1 столовую ложку для взрослых или 1 чайную для детей, лучше перед сном, и уже после 1 ложки вы почувствуете заметное облегчение. Эту удивительно лечебную смесь можно хранить в холодильнике около 7 дней.